Друзья, всем привет! Зовут меня Алексей Борисов. Я являюсь главным прорабом команды Алексея Нестерова. И сегодня хотел бы дать вам очень крутой и классный совет, как сберечь ваше имущество и имущество соседей, что немаловажно, от потопа. Советуем вам устанавливать систему антипротечки у себя, которая в случае возникновения утечки воды перекроет ваши краны в считанные секунды без вашего участия, тем самым сохранив ваше имущество и имущество соседей в целостности и безопасности. Ставьте у себя данные системы, и все у вас будет классно. Всем спасибо.